Ты слушаешь Радио Мария. «25 февраля в прямом эфире на Радио Мария главные новости Израиля. Здравствуйте, мы начинаем. Главные новости Израиля. Слушай на Радио Мария. В субботу, 24 февраля, с территории Ливана было несколько залпов по территории Израиля. Ракеты перехватила система ПВО «Железный купол». Перехват произошел над Кирьят-Шмона. Информации о пострадавших не было. Вау! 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 Также в начале первого ночи 25 февраля сирена Цевадом звучала в Верхней Галилее. Сообщалось о проникновении дронов с территории Ливана. Позже военные заявили, что сирена оказалась ложной тревогой. Во время инцидента были выпущены ракеты-перехватчики, хотя в ЦАЛе заявляют, что это произошло из-за ложной идентификации. Главные новости Израиля. Вчера, в субботу, 24 февраля, на выходе Шаббата в центре страны снова были протесты. Сообщается, что якобы семьи похищенных перекрывали Айалон и поставили посередине шоссе столы. Они требовали вернуть похищенных домой. Также, по данным полиции Израиля, 18 человек были арестованы за неподчинение приказам правоохранителей на демонстрации на улице Каплан в Тель-Авиве. Как стало известно, протестующие перекрыли дороги за пределами заранее утвержденных границ демонстрации и столкнулись с полицией. Люди на протесте зажигали факелы и пытались прорваться через полицейскую баррикаду на улице Каплан. Стражи порядка использовали водометы. Была задействована и конная полиция, которая оттесняла протестующих, которые скандировали, цитирую, «Вы главный, вы виноваты» в адрес премьер-министра Израиля Биньямина Нетаньягу. И уже сегодня утром, 25 февраля, полиция Израиля сообщила, что 21 человек был арестован на антиправительственной акции в Тель-Авиве. Напомню, что это произошло вчера, 24 февраля. В заявлении правоохранителей сказано, что протестующие незаконно собрались на улице и нарушали общественный порядок. Цитирую. «К сожалению, сегодня мы увидели ряд протестующих, которые пришли с целью противостояния полиции, а не для законного протеста», добавили в своем комментарии правоохранители. Премьер-министр Израиля Биньямин Нетаньягу заявил, что Кабинет министров соберется на этой неделе, чтобы одобрить планы ЦАЛа относительно Рафеха, включая эвакуацию гражданского населения из этого района. Цитирую. «Мы работаем над достижением новых рамок освобождения наших заложников, а также над завершением ликвидации батальонов Хамаса в Рафехе», говорит Нетаньягу. «Только сочетание военного давления и настойчивых переговоров приведет к освобождению наших заложников, ликвидации Хамаса и достижению всех целей войны», заявил премьер-министр Израиля Биньямин Нетаньягу. Слова Нетаньягу поддержал во время визита на север сектора Газа и начальник штаба ЦАЛа Герци Алеви. Он сказал, что военное давление на Хамас является, цитирую, «самым эффективным действием для достижения потенциальной сделки по освобождению заложников. Мы намерены сделать многое для реализации целей войны. Давление на Хамас – это наиболее эффективное действие, которое помогает тем, кто ведет переговоры об освобождении заложников», сказал начальник штаба ЦАЛа Герци Алеви. Главные новости Израиля. Тем временем премьер-министр Израиля Биньямин Нетаньягу представил свой план для послевоенной Газы.
Согласно этому плану, Израиль будет контролировать безопасность в течение неопределенного срока, а территорией будут управлять палестинцы, не имеющих связей с враждебными к Израилю группировками. Напомню, что США, главный союзник Израиля, хочет, чтобы после войны Газой управляла палестинская администрация, которая базируется на западном берегу. В коротком документе, который Нетаньягу представил министрам военного кабинета, Нетаньягу предлагает демилитаризацию Газы. Также предусмотрено закрытие границы Газы с Египтом, чтобы предотвратить контрабанду как под землей, так и над землей. Во всех религиозных, образовательных и социальных учреждениях будут проводиться программы дерадикализации. В документе также говорится, что к участию в этом проекте будут привлечены арабские страны, имеющие опыт подобных программ. Согласно этому плану, Израиль также будет с суши, моря и воздуха контролировать безопасность всей территории к западу от Иордании. Напомню, что именно такой план для послевоенной Газы представил премьер-министр Израиля Биньямин Нетаньягу. Несмотря на то, что первоначальные рамки сделки по освобождению заложников были согласованы переговорщиками в Париже, мы все еще далеки от сделки, цитируют израильские СМИ неназванного чиновника. Чиновник подтверждает, что Хамас смягчили свои требования, которые премьер-министр Израиля Биньямин Нетаньягу называл смехотворными. Сообщается, что Хамас отказались от некоторых своих требований из-за жесткой позиции премьер-министра Биньямина Нетаньягу. И уже в начале первого ночи 25 февраля некоторые саудовские СМИ также подтвердили, что террористическая группировка Хамас смягчила свои требования. Хамас сократили число палестинских заключенных, которых они требовали освободить в рамках следующего этапа соглашения. Они больше не требуют полного вывода Цааля из сектора Газа и, судя по всему, соглашаются на первоначальное 6-недельное перемирие вместо того, чтобы требовать постоянного прекращения огня. Однако Хамас требует, чтобы израильские войска были выведены из крупных населенных пунктов. Военные армии обороны Израиля в Хан-Юнисе в секторе Газа обнаружили здания, которые Хамас превратили в боевые части своей группировки. В помещениях военные нашли мешки с логотипами агентства ООН по вопросам палестинских беженцев. В мешках было оружие, автоматы Калашникова, патроны, гранаты и многое другое. И в продолжение темы. ООН сотрудничает с террористами Хамас и игнорирует преступления, совершенные против израильских граждан, заявил министр иностранных дел Израиля Исраэль Кац после того, как ранее группа экспертов ООН призвала к введению эмбарго на поставки оружия в Израиль. Цитирую. После резни 7 октября ООН сотрудничает с террористами Хамас и пытается подорвать право Израиля на защиту себя и своих граждан, говорится в заявлении министра иностранных дел Израиля. Игнорирование военных преступлений, совершенных террористами Хамас, представляет собой пятно, которое невозможно стереть с ООН как организации и лично самого генерального секретаря этой организации Антонио Гутерриша. Об этом заявил министр иностранных дел Израиля Исраэль Кац. Армия обороны Израиля сбросила с самолета над сектором Газа листовки, похожие на увеличенные купюры в 200 шекелей. На них был призыв к жителям Газа, чтобы они избавились от Хамаса, который причиняет им вред. Также в листовках содержался текст, цитирую: «Это ваш последний шанс предоставить нам информацию о заложниках и гарантировать себе лучшее будущее». Главные новости Израиля. Президент Бразилии Луис да Силва снова заявил, что не откажется от своих слов. В социальной сети X президент Бразилии пишет, что Израиль совершает геноцид против палестинцев, сравнивая войну Израиля с группировкой Хамас в Газе с Холокостом. Лула да Силва пишет, что он не откажется от своих слов ради лжи, цитирую: «То, что делает израильское правительство, это не война, это геноцид», написал президент Бразилии в социальной сети X. Напомню, что ранее Израиль объявил Луиса да Силву персоной нон-грата.
Премьер-министр Италии Джорджа Мелони предположила, что нынешняя эскалация на Ближнем Востоке могло бы и не случиться, если бы Россия не осуществила полномасштабное вторжение в Украину в феврале 2022 года. Об этом она сказала в интервью «Il Giornale». По мнению Мелони, если бы Россия не вторглась в Украину, цитирую, «скорее всего бы Хамас не совершили бы атаки на Израиль 7 октября». Такое серьезное нарушение международной системы, основанной на правилах, к тому же со стороны постоянного члена Совета Безопасности ООН, неизбежно должно было иметь цепную реакцию для других регионов мира, от Ближнего Востока до Балкан и далее до Африки, пояснила Мелони. Итальянский премьер подчеркнула, что без восстановления международного права вспышки конфликтов будут продолжать множиться. Напомню, что Джорджа Мелони 24 февраля посетила Киев, где, комментируя подписание соглашения о сотрудничестве в сфере безопасности с Украиной, подчеркнула необходимость продолжать военную помощь для Киева. Продолжаются главные новости Израиля на радио Нария. Нашей радиостанции нужна ваша поддержка. Чтобы поддержать радио Нария, подпишитесь на наш канал, поставьте лайк этому видео, а также напишите свой комментарий. Благодарность спонсорам нашего канала. Также напомню, что на наш канал осуществляют атаки недоброжелатели. Чтобы не потерять связь с нами, мы создали резервный YouTube-канал «Радио Нария». Если мы не сможем выйти в эфир на этом канале, на котором вы сейчас смотрите новости, эфиры начнут выходить на резервном YouTube-канале. Ссылка на него будет в первом закрепленном комментарии под этим видео. На него тоже важно подписаться. Спасибо за вашу поддержку, а мы продолжаем. Главные новости Израиля. С начала войны в Израиле в полицию поступает много жалоб от пожилых людей, которых пытаются обмануть мошенники. Воспользовавшись ситуацией, преступники желают украсть у пенсионеров деньги. Согласно отчетам полиции, пожилые люди были обмануты на суммы, достигающие сотен тысяч шекелей. Метод обмана работает следующим образом. Находят пожилого человека, говорящего по-русски. Мошенники представляются сотрудниками полиции или же банка и просят пенсионеров перевести все свои деньги на другой счет, якобы из-за попытки террористов из Ирана украсть их деньги. В другом случае мошенники сообщают пенсионерам, что они работают в кредитной компании и срочно нужно секретный код, чтобы защитить средства. Напомню, что в 99% случаев мошенники звонят на русском языке. Единственный способ сохранить ваши деньги – это связаться с банком или же перейти в разговоре на иврит. Также напомню, что звонки пенсионерам поступают с поддельных номеров, которые соответствуют реальным телефонным номерам банков. То есть звонок поступает якобы с номера банка, но это поддельный звонок. Будьте осторожны. Этим утром 25 февраля поступило трагическое сообщение. Разрешено к публикации. Армия обороны Израиля сообщила, что майор Эяль Шуминов, 24 года, из Кармеля, пал в бою в северной части сектора Газа. Светлая ему память. Это были главные новости Израиля. Спасибо за вашу поддержку, спасибо, что подписываете, слушаете и комментируете. Это очень важно для нас. Уже завтра в 6 часов утра по Иерусалиму мы снова с вами в прямом эфире. До встречи.